Нежная Сати Казанова! Ваши бурные аплодисменты! Всем привет, друзья! Вы знаете, я приехала в Москву 16 лет назад. Она приняла меня сурово. И та самая фраза «Москва слезам не верит» мне абсолютно знакома. Но приехала я, знаете, с того самого волшебного места, которое называется Кавказ. И там принято, как культ, гостеприимно и радушно встречать гостей. Итак, Москва, добрый вечер! Итак, Москва, любимая, щедрая, гостеприимная, с юбилеем! Радость привет, я долго ждала, теплый твой свет и счастье в глазах. Радость привет, мечта назвала, а в мире нашла. Нашла свой счастливый билет. А теперь со мной про лучше. Громче аплодисменты. Спасибо! Так, мне теперь нужна ваша помощь. К сожалению, технически это невозможно, чтобы кто-то один вышел и спел со мной эту песню. Песня эта дуэтная, я уверена, вам хорошо известная.
Я бы рада, мой хороший, но тут... Не-не, ну, есть определенные условия безопасности. Мне сказали, нельзя никого из зала. И я решила так, окей, тогда все споем со мной, пожалуйста, песню. Немного денег на кармане. Куплю билеты я. Украду тебя. Pretty, pretty girl, yeah, pretty, pretty smile, yo. Ну, как видите, со мной нет Арсениума, с которым я обычно ее пою. Вызвать одного мужчину, вот уже есть готовый красавчик, не могу. Извини, вот так вот, так вот. Подсадим, вы-то подсадите, но охрана не пустит, доблестная. Давайте так, прежде всего я хочу поблагодарить Радио Дача за нашу с вами встречу, за этот праздник. И сделаем такое огромное народное сотворчество. Итак, вы и я. Дуэт. И до рассвета пусть горит любовь! С друзьями зажигать, куплю билеты я, украду тебя. Pretty, pretty, smile, и не забыть имя твое. Pretty, pretty, smile, словно на батуте сядет сердце мое. И до рассвета будет любовь, любовь. Сейчас нужна, мы плывем с тобой, и сойду с ума я очень скоро. Pretty, pretty girl, yeah, pretty, pretty smile, yo. Мне не забыть имя твое. Pretty, pretty girl, yeah, pretty, pretty smile, yo. Словно на батуте сядет сердце мое. Качаемся, и рассвета. Потрясающе! Сати Казанова! Спасибо, друзья! Спасибо огромное! Спасибо, ты вышел спеть со мной. Было поздняк, потому что у нас уже образовалось народное творчество. Я поздравляю еще и еще любимую, родную Москву. Каждого, кто имеет к ней отношение. А это все россияне. Люблю вас! Сати Казанова!